В общем и целом, такая проблема у меня с гидрокомпенсаторами. Шумят на горячую. То есть двигатель прогревается чуть больше синего деления и начинается грохот, треск. Вот. Уже менял масла, заливал даже ликвимоль 10/40. Перепробовал, можно сказать, все уже. Вот. И сейчас решил уже основательно взяться за эту проблему. Вот, много перечитал форумов, кто что пишет, у каждого свои проблемы. Вот, ну, будем смотреть, что у меня. В общем, первое, это буду смотреть масляный насос на засор, на исправность масляного насоса. В общем, второе, буду смотреть, это гидрокомпенсаторы сами, вплоть до замены, скорее всего. И третье, это уже, наверное, скорее всего, будет постель. Ну, если проблема не уйдет после замены гидрокомпенсаторов и реставрации и осмотра и реставрации в крайнем, ну, если так получится, что нужно будет реставрировать масляного насоса. При запуске холодном двигатель работает нормально, при прогреве, в общем, начинает тарабанить. Сейчас попробуем. В общем, аккумулятор севший, на улице -2, двигатель холодный. Давно не запускал машину уже. То есть вот на холодную не стукать, ничего нету. Вот. Сейчас мотор только прогреется. Засниму, как тарабанит компенсаторы. Сейчас мотор пока холодный. Вот, даже не поднялся еще. Вот как прогреется, засниму. Двигатель прогрелся не до рабочей температуры, но уже теплый. И вот что у меня получается. Надеюсь, на видео будет видно. Звук такой похож, что как будто бы стук идет от подсунок, он где-то вот здесь. Я уже сомневаюсь, что это могут быть компенсаторы. Как бы есть немножко сомнения, подозрения на форсунки. Но как могут форсунки стучать, я пока не понимаю. Вот, если прям слушать отсюда, то есть в горловине есть стук, но не такой прям сильный, как вот, скажем, отсюда, вот в районе где-то впускного коллектора. Что-то у меня подозрение прям есть немножко на форсунке. Только не могу понять, от чего они могут так тарабанить. Именно при прогреве. При холодном двигателе такого стука нету. В общем, завтра еду на замер давления масла, меряю давление масла и буду вскрывать поддон. Все-таки, раз я решил, надо будет смотреть насос. Возможно, запишу видео. Но буду записывать видео по мере решения проблемы. Но ее нужно решить, пока нет мороза. Да, Гром?